Ох уж эти знаки зодиака, и как же их отличать друг от друга. Один веселый, другой скучный, а третьему надо внимание. И в этом видео мы с вами начнем с изучения основ знаков зодиака, а именно разберем с вами стихии и группы, чтобы вам было легче понимать разницу между каждым знаком зодиака. Дорогие друзья, это канал Астрогайд, твой проводник в мир астрологии современным простым языком, а я его ведущая Александра Ващилко. Поехали! Я думаю, ни для кого не секрет, что в астрологии существует 4 стихии. Это стихия огня, стихия земли, стихия воздуха и стихия воды. Именно на эти 4 стихии делятся все наши 12 знаков зодиака. Первая стихия огня. Знаки зодиака, которые относятся к стихии огня, это Овен, Лев и Стрелец. И почему же эти знаки относятся к стихии огонь? Да потому что огонь ассоциируется с пламенем, страстью, с энергией и динамикой. И если в вашем гороскопе много планет находится в знаках огня, то такие люди часто проявляют именно страсть к жизни, энтузиазм и готовность идти вперед. Они, как правило, всегда стремятся к новым высотам. Это очень динамичные, энергичные люди, и они также умеют легко вдохновлять окружающих вот своим пламенем страсти и своей целеустремленностью. Например, Овен — это первый знак зодиака, то есть знак начала и какой-то инициативы, что характерно для стихии огонь. То есть овны, как спичка, они вот очень быстро зажигаются и готовы нестись вот вперед, сломя голову. Такие люди готовы браться за новые задачи не всегда обдуманно, потому что скорость решает. То есть главный принцип — это брать и делать, а думать мы будем, ну, скажем так, потом, если время у нас останется. Поэтому Овен ассоциируется с лидерством, с динамикой. А Лев — это уже второй представитель стихии огня, и это уже не спичка, которая вот спонтанно взялась и зажглась. Это уже пламя, которое выражает свою вот силу, свое влияние. Это огонь, который хочет быть заметным. Поэтому люди, у которых есть планеты в знаке зодиака Льва, обладают, скажем так, достаточно яркой личностью и стремятся всегда быть заметными, быть в центре внимания, быть почитаемыми. Они способны быть вот как я сказала, в центре и выделяются своими лидерскими качествами. Но уровень гордыни и эгоизма у таких людей тоже может зашкаливать. И третий знак стихии огня — это Стрелец. Стрелец — это знак, который символизирует у нас стремление к приключениям, к исследованию. И по сути это уже вечный огонь. То есть люди, у которых в гороскопе есть планеты в знаке Стрельца, они, скажем так, обладают оптимизмом и каким-то философским взглядом на жизнь. Они всегда готовы искать и открывать новые горизонты, познавать этот мир. Для них важна какая-то вот большая цель, к которой надо стремиться, которую надо достигнуть. И по сути эта цель должна улучшать наше общество. Следующая стихия, и это стихия Земля. Знаки зодиака, которые являются у нас земными, это Телец, Дева и Козерог. И относятся они к стихии Земля, потому что Земля ассоциируется с какими-то фундаментальными аспектами жизни. Что это за аспекты? Это материальный мир, это практичность, стабильность, бытовой комфорт. И такие люди обычно ориентированы на земные вопросы, на такие вопросы, как создание комфорта, обеспечение себя и своей семьи стабильностью. Они решают какие-то бытовые задачи, во всем присутствует практичность и так далее. И давайте подробнее поговорим про каждый знак зодиака. Итак, Телец. И вот тут актуально представить образ теленка, который очень плотно стоит на земле на своих 4 ножках. Это знак, который воплощает в себе стабильность и практичность абсолютно во всем. Именно по функциям тех планет, которые находятся в вашем гороскопе в знаке Тельца, будут преобладать такие качества, как упорство и надежность. Такие люди могут медленно, но верно идти к своей цели, совсем не торопясь. То есть они стремятся, как правило, к материальной безопасности и комфорту, и главное, чтобы все было стабильно, практично и без лишней суеты. Но знак Тельца все-таки преимущественно думает именно о своем комфорте, о себе.
А вот Дева — это уже второй знак стихии Земля, и он заботится о других людях. То есть тут практичность преобразуется в анализ и порядок. И такие люди обладают тщательным подходом к решению задач, и у них, как правило, очень хорошо с организацией. Они стремятся к совершенству и деталям, что делает их отличными аналитиками и решателями разного рода проблем. А третий знак стихии Земля, который завершает этот путь, это уже знак Козерог. Козерог — это знак у нас амбиций, целеполагания, практичности, но практичность Козерога нацелена не столько на материальный комфорт для себя, как было именно у Тельца, которому важно там хорошо покушать и купить красивые комфортные вещи, а Козероги обладают большой работоспособностью, и для них важно достижение высокого положения в социуме, то есть они стремятся к практичности вот именно в статусе, в своем положении, в своем авторитете, в своем влиянии. То есть практичность Козерога — это по сути игра в долгую. И касается она больше нематериального аспекта жизни, поэтому они не боятся на себя брать ответственность и какие-то вот даже сверхобязательства. Далее, следующая стихия — это стихия воздуха. И к ней относятся у нас Близнецы, Весы и Водолей. А связано это с тем, что воздух ассоциируется с какими-то мыслями, идеями, общением, обменом информацией. И именно через эти знаки зодиака проявляется интерес к интеллектуальным аспектам жизни. И такие люди, они всегда открыты к новым идеям, готовы к обмену знаниями с другими людьми. Они очень интеллектуальны, начитаны, общительны и достаточно оригинальны в своем подходе к жизни. Например, Близнецы — это знак, который выражает легкость и подвижность стихии воздуха. Это острый ум, быстрота в мыслях, общительность. Они могут быть адаптивными и способными к общению вообще с разными людьми. И действительно, это вот передача информации посредством воздуха. То есть, когда информацию черпают не из бумажных книг, когда надо сидеть и упорно читать, а таким людям комфортнее черпать информацию из, например, аудиокниг или из уст других людей. То есть фигура тут, фигура там. Получили информацию, быстренько ее переработали, отдали дальше. И в какой-то степени даже происходит вот некая суета и много разного рода общения. Ну, потому что близнецам очень сложно усидеть на одном месте. А Весы — это уже более ограненные и настроенные на долгосрочное сотрудничество товарищи. Весам очень важно выстраивать гармоничные партнерские отношения, потому что символ весов какой, как вы помните, это равновесие. И это не просто вот там бла-бла, а способность вот именно посмотреть на ситуацию, на входящую информацию и с одной стороны медали, и с другой стороны медали, покрутить, повертеть, взвесить все за и против, которые помогут принять единственно правильное и справедливое решение относительно рассматриваемого вопроса. То есть это по сути как в суде. Весы — это также про обаятельность, искусство, красоту и так далее. Но об этом подробнее мы, конечно же, будем говорить в другом видео, которое будет посвящено весам. И Водолеи, они завершают воздушную стихию. Это знак, который выражает инновации, оригинальность. То есть Водолей стремится к развитию новых идей, технологий, прогрессу инновационному. И по сути это передача информации не тет-а-тет, как у Близнецов и Весов, а это распространение вот информации на широкую аудиторию. То есть, например, посредством сети интернет и посредством других медиаплощадок, платформ и технологий. И последняя стихия, которую мы рассмотрим, это стихия воды. И к стихии воды относятся рак, скорпион и рыбы. То есть вода у нас ассоциируется вообще с эмоцией, с интуицией, с глубокими чувствами, подсознанием. Поэтому знаки воды обычно обладают очень выраженным эмоциональным фоном, эмоциональными качествами. Они часто переживают и воспринимают мир через призму именно чувств. У них хорошо развита интуиция, и они способны к глубокому пониманию собственных и чужих эмоций. И вот самый первый представитель, скажем так, еще не ограненный представитель стихии воды, это знак зодиака Рак. Рак — это высокочувствительный знак зодиака, поэтому он сполна выражает всю свою эмоциональность, не щадя никого вокруг. То есть все, что чувствует, все
выплескивает как бы наружу. Но с другой стороны, это очень семейный и такой заботливый знак зодиака, поэтому им очень важен семейный комфорт, спокойствие, они очень ценят семейные ценности. А вот Скорпион символизирует страсть и трансформацию. И откуда берется эта трансформация? Потому что в отличие от раков, Скорпион не выплескивает свои эмоции наружу. И вот весь вот этот вот эмоционально-переживательный ураган у него происходит именно внутри. А внешне это будет такое кирпичное каменное лицо, что никогда не догадаешься, а что на самом деле происходит у Скорпиона. Хотя в плане вот эмоций и волнения этот знак трясет, ну, скажем так, не по-детски. Поэтому через такой кризис, собственно, и происходит переосмысление, понимание каких-то вот глубоких тайн жизни, принятие себя, принятие ситуаций, которые происходят. А третий представитель — это рыбы, как финалочка. Это знак, который уже, по сути, прожил прошлый опыт и рака, и скорпиона, стал мудрее, обладает высокой интуицией, он умеет сострадать и поэтому наделен способностью видеть мир в метафорических терминах. Это связь с духовностью и философией, поэтому рыбы легко воспринимают эмоции других людей и могут поддержать советом, как-то вдохновить и успокоить. Это что касается стихий. И вы уже видите, насколько разные знаки зодиака, вот если их рассматривать в этом разрезе. Но давайте для лучшего понимания и закрепления материала посмотрим еще один восприятие знаков зодиака. Это деление на группы. То есть существует у нас 3 группы. Группа начинашек, средних и старших товарищей. Так вот, первая группа — это начинашки, это знаки зодиака Овен, Телец, Близнецы и Рак. То есть это первые знаки зодиака каждой из стихий. Овен — это первый знак зодиака стихия огня, Телец — это первый знак зодиака стихия земли, Близнецы — это первый представитель стихии воздуха, и Рак — это первый представитель стихии воды. И по сути эти знаки как младенец, которые еще не прошли свой путь эволюции. Поэтому здесь и сейчас путем проб и ошибок они воплощают энергию своей стихии. Но самое важное, что эти знаки ориентированы именно на собственное развитие. То есть Овен сам загорается как спичка, сам летит вперед, потому что ему это надо. Вот вбил себе, что так надо в голову, и летит. Да? Телец строит комфорт, потому что он хочет чувствовать стабильность и практичность над своей головой. Близнецам важно обмениваться информацией, что-то купить, продать, то есть им важна движуха, и не факт, что окружающие об этом просили. А раки аналогичным образом накатывает их какая-то эмоция, там радость, стресс, тревога, и им надо выговориться, выплеснуть свои эмоции наружу, и неважно, хотят их слушать или не хотят, там свободен человек, не свободен, то есть они всегда найдут ходы и сделают так, чтобы их заметили и стали выслушивать. Вторая группа, и это середнячки, то есть представители вторых знаков стихии огня, земли, воздуха и воды. То есть это Лев, Дева, Весы и Скорпион. И что же их отличает от нашей первой группы? Это идеи, направленные на социальный аспект, на группы людей и выстраивание более качественной взаимосвязи. Тут уже, по сути, нету сплошного «я». Тут в приоритете стоит благополучие коллектива. То есть львы нацелены на лидерство среди людей, управление и поддержание этого огня и запала в других людях. Девы ориентированы на какую-то социальную ответственность, чтобы все было выполнено по каким-то нормам, правилам, алгоритмам, четко и конкретно. То есть они наводят порядок на благо других людей. И это может быть как порядок в документах, порядок в каких-то вещах, ну, во всем, чего они коснутся. Весы — это у нас про долгосрочное сотрудничество, как мы и говорили. То есть близнецы — это фигура тут, фигура там, по быструхе все сделать, договориться, поболтать и так далее. А весам важно социальное взаимодействие, признание в определенных кругах. То есть вот их поведение может быть вполне регламентировано.
А скорпионы, в отличие от раков, способны переваривать свои эмоции и извлекать из них более практичную выгоду, превращая это в какие-то вот тайны, в загадки. У скорпионов очень ярко выражена интуиция и наблюдательность. И сформировано это вот посредством пережитого кризиса. И все это трансформируется вот в страсть, направленную на других людей, что делает их магнетически привлекательными в социуме. И третья группа — это старички, то есть Стрелец, Козерог, Водолей и Рыбы. Это уже опытные и ограненные товарищи. Это стремление выйти за рамки, например, за рамки духовности, в какие-то крупные масштабы и так далее. То есть действовать на таком глобальном, широком плане. То есть эти знаки зодиака, они не играют на мелких уровнях. Это вот про именно глобальность и большой размах. То есть, например, Стрелец — это про духовное лидерство. Ему не надо, как льву, управлять группой каких-то людей. Он хочет размаха, глобальные цели, которую вот надо достигнуть и которая подарит благополучие обществу. Козерог — это опять же про уважение, власть, авторитет, а не про качество там работать и еще раз работать, как дева, опустив нос. Да? Водолей у нас это тоже про масштаб. Он хочет масштаба и распространения информации, выхода за рамки обыденности и создания каких-то вот инноваций, которые тоже трансформируют общество. А рыбы — это, конечно же, самопереживание, самопожертвование. То есть они не склонны накапливать в себе эмоции, которые вот будоражат ум, а у них, наоборот, более такой философский подход к пониманию, к переживаниям эмоций человека и так далее. И собственно, вот таким у нас получилось сегодня видео. Друзья, я надеюсь, оно вам понравилось и оказалось полезным, поэтому не забудьте подписаться на канал, поставить лайк. А с вами была Саша Ващилка, и до новых встреч!